Вторая серия, даже, блядь, не понадобилось Эдика, блядь, еблана разъебывать. Он взял шпилечку, блядь, какую-то десятку, хорошо, такая длинная была, надел тяжеленькую байду, вот если что будешь. Вот у меня тут всякие для головок, там наставки, блядь, очень удобные пальцы. Ну и чё, и даже не стал греть на холодную. Там 5 ударчиков не сильных, блядь, вышло, блядь, без напряга, блядь, с глушняка вот с такого. Ну, плюс сейчас замеряю точно. Размеры там на Озоне их продают, они копейки стоят. Потому что поставил, ну, собрал, как бы люфтец есть.